Я не знаю, кто автор этого стихотворения, но я наконец-то услышала правдивые слова. Я хочу, чтобы вы их тоже услышали. Я буду читать с бумажки, потому что для меня это сложный стих. «Война!» – кричали жители Донбасса. «Война пришла под плач детей. Тогда, в 14-м, нас не защищали массы донецких и луганских матерей. В 15-м не помним мы хэштеги о том, что не должны бомбить Донбасс. Никто не постил крови реки. Ничто, никто из вас. Детей в Зугрессе, Горловке, Донецке, Луганске, Первомайске и Алчевске, в поселках, городах, домах, в квартирах, на остановках и полях, в реках, на улицах и школах забыли об украинских произволах? И где же были ваши черные квадраты? И где слова поддержки «нет войне»? И в сторисах вы не роняли маты, когда Донбасс стоял в огне. Молчали звезды, мирно пели. Актерам было все равно, пока в подвалах мы сидели, вы под шофе сидели в казино. Мы 8 лет здесь гибли и терпели, никто не выходил на митинги за нас, а в Киеве все пели, пили, ели, никто не думал про Донбасс. А что сейчас? Все резко встрепенулись, вас русский танк под Киевом потряс, как быстро вы переобулись, так и не вспомнив про Донбасс.